О, я вспомнил, как мне отец однажды от кашля помог. Я был очень маленький, я начал кашлять сильно прям. Я не мог, не успевал вдохнуть, потому что так много на выдох шло, что я не успевал вдохнуть. И прям, shit's getting serious, прям все обеспокоились, вся семья такие... А я лежу и типа... И все, они просто... а что сделаешь? Ну, то есть, типа, они... Ничего не спрашивают, ждут, чем закончится. Жена, иди, тут Денис умирает, давай посмотрим. О, я видел кровь! Охуенно, вау, я вижу кровь! Думаешь, настоящая или он прикалывается? Неси синего мишку, давай поможем нашему мальцу. Нет момента, когда можно всунуть сироп, успеть, потому что кашляю постоянно. И отец стоял, смотрел. Если у тебя прям приступы кашля, похуй на сироп, он не так работает. Может, скоро? Да нет, в рекламе написано, что поможет. Вот, и отец смотрел, и потом громко сказал: да ты заебал. Я такой... И все, перестал кашлять.